золотая цепь на дубе том. И днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, песни заводит, налево сказку говорит. Давным-давно уже другие времена, и волшебства забыта всеми здесь страна. Давно забыли Пушкина стихи, давно забыли запах опадающей листвы. Давно и кот уже совсем не кот, в обличии человека он теперь живет. И Пушкин, видно по закону Гулливера, теперь же гуляет в облике пушистом. Однако не одни друзья довешние обличие сменили, теперь и сказки, и герои цвет переменили. Не 30 витязей прекрасных, а 300 пидоров горластых. Не королевич мимоходом пленяет грозного царя, а злобный царь своим доходом гордится весь народ свой обделя. Ведет он всех, кто на людей похожих, в унылые концлагеря. Одно лишь неизменно остается, там царь Кощей над Владом чахнет. Вот только Русью здесь, увы, уже не пахнет, лишь запахом всеобщего презрения и нечисти зловонного надменного сопенья. Не помнят здесь ни Александра, ни Сергеича, ни братьев Гримм, ни Джонни Свифта, ни благородного царевича. Здесь предпочтение отдается лишь разноцветному уродству и деньгам. А как иначе будет, коль молятся все лишь долларовым богам? И тут я жил, и мед я пил, как и положено, подругу старому грустил. И в человеческом обличии я, размышляя и о том, и сём, стихи и песни сочинял, тоскуя по ушедшим временам, по волшебству и чудесам, по благородству и прекрасным существам, затихшим нынче Пушкина и Блока голосам.